Автомобиль Нива Chevrolet приехала с такой причиной, что сильно стучит мотор. Стук явно в клапанах. Здесь система клапанов без гидроусилителей. Обычная регулировка механическая. Первым вопросом, который был у меня: какое масло заливаете? Ответ был Лукойл. Когда-то лет 7 назад у меня было много семерок личных, работало. И были точно такие же проблемы. Очень сильный стук клапанов появлялся на каждой машине, ну где-то раз в месяц. Вдруг ни с того ни с сего. Причина была очень проста. Вот нормальный рокер, вот выевшийся рокер, выеденный рокер. Да? Видно, да, ямку? Здесь точно такая же история на самом распредвале. Вот так вот выедает распредвал. Появляется большой, соответственно, зазор. Машина троит, машина колотит, газ даешь, такое ощущение, что трактор рядом. И здесь начинается такая же история. Вот. Все почему? Вот этот канальчик, он забивается масляными катышками, которые образуются вот как раз на масле Лукойл. Я тогда заливал масло, у меня было масло Лукойл 15/40, 10/40 полусинтетика. Здесь, конечно, уже масло побаще, Генезис. В принципе, все чистенькое, да? Вот. Чистенько. Ничего не скажу плохого про моющее качество этого масла. Здесь черненькое масло, конечно. Давно не менялось, хотя сказали, что поменяли недавно. Может быть, было залито какое-то другое масло лукойловское, но на Лукойле покупали. Потом залили хорошее масло, оно тут все помыло. Что-то там скомковалось и попало вот в это отверстие. И оно перестало пропускать масло. Перестало пропускать масло. Масло, соответственно, рокер уже не смазывается как надо. И распредвал. И происходит задир рокера, износ его, и вот этот звук, который произошел, это как раз из-за того, что не смазывался рокер. Вот такие вот дела. Сейчас будем менять рокер, регулировать клапана, менять распредвал, соответственно, вместе с постелью. Вот. И все должно заработать. Спасибо за внимание, до свидания.